Доброго ранку бажаю вам, шановні телеглядачі, рада вітати у цій студії Лариса Польська, голова фонду громади Херсона захист та Олексій Герман, лікар-акушер-гінеколог Херсонської обласної клінічної лікарні. Вітаю вас! Здравствуйте. Дуже приємно бачити вас сьогодні у цій студії, і знаю, що дуже приємна буде в нас з вами розмова, тому що будемо говорити про благодійність. Так. Лариса Михайлівна, фонд захист неодноразово, і дуже багато підтримує і дітей, і дорослих, і людей похилого віку. Бачили із відеосюжетів дуже багато про діяльність фонду. Але сьогодні стартує, я так розумію, якась нова акція, яка допоможе немовлятам. І Сьогодні, ось ви з лікарем поруч. Так. Я так. разумею, что планы э, у вас одни. Так. Ну, во-первых, я хотела бы напомнить, что Фонд захвата э, – это фонд всей нашей громады. Мы, э, наш фонд, не имеет влияния на принятие решений каких-либо политических партий или отдельных бизнесовых структур. В фонде люди достаточно авторитетные, люди, которым доверяет Херсон, и люди, которые много лет уже делают добро вместе. Не только сами, но и поднимая нашу громаду на то, чтобы замечать, видеть беды, проблемы, которые вокруг нас. И вместе их разрешать. Потому что на самом деле Черсонцы – это одна большая семья, которая может решать свои проблемы, не ожидая, скажем, ну, что это само, само упадет на голову, да, никто ничего так просто не так не дает, так не бывает. Нужно всегда потрудиться. Сегодня мы начинаем новый проект, благотворительный проект в пользу новорожденных деток. Я думаю, что Алексей подробнее об этом расскажет. И мне хотелось бы сказать, что, знаете, трудно сегодня с благотворительностью. И это понятно, потому что и высокий курс валюты, который отражается на всем, и жилищно-коммунальные условия, с каждым днем все идет на ну, как бы я сказала, наворачиваются наши проблемы. Но тем не менее решать э, городские проблемы нужно. И я бы хотела отметить или сделать акцент на том, что наш фонд э, зачастую э, не обращается к Херсонцам, просто помогите, да, мы стараемся дать что-то взамен. И вот это взамен это будучи великолепный концерт, необыкновенно яркого, талантливого, харизматичного коллектива Performance Big Band. Они Николаевцы под руководством Владимира Алексеева, которые уже были у нас и которые уже вместе с нами давали благотворительный джаз вечер. Поэтому будет интересно, будет здорово. Но самое главное, помимо того, что мы получим эмоциональный заряд, эстетическое наслаждение, мы все станем... А участники этого благотворительного действия все станут благотворителями. И мы поможем одной большой проблеме. Туре є. Я думаю, що це дуже важливо саме про цю проблему. Я думаю, що Олексію ви розкажете. До речі, зараз ми бачимо, як такий благодійний концерт відбувався у минулому році. Зараз нам режисери ось демонструють відео. Дійсно, було яскраво, було феєрично. Мої колеги побували на цьому концерті, і вражень було надзвичайно багато Цьогоріч, Я так розумію, всі виручені кошти з концерту. Підуть на е, якусь апаратуру для лікарні. так, Олексію, це ви да. вже нам детальніше розкажете. так? Що потрібно зараз, які проблеми є? Проблем завжди много. Я працюю в практичній медицині і сталкиваюсь з цим кожен день. Медицина требує постоянного обновлення апаратури, много, многих апаратів немає. Вот. И тут очень важно это, потому что э, наличие аппаратуры, ее качество влияет на э, именно качество выхаживания вот этих вот э, недоношенных деток, э, снижает не только э, риски, она снижает и смертность этих деток. То есть э, выживаемость деток повышается. Это очень важно, и сталкиваясь с этим каждый день, я на это смотрю, я это вижу. Вот, и я э, начинаю вот просто от мелочей, датчики потока воздуха, заканчивая э, специализированными мониторами, которые обеспечивают э, контроль жизнедеятельности, качественный контроль, то есть убирают человеческий фактор выхаживания этих деток. Я э, обратился тогда к Ларисе Михайловне, и настолько быстро она отреагировала, настолько она быстро подхватила. Мне говорили, что это человек-профессионал, который понимает, видит в этом все и делает, живет этими вопросами, проблемами. Вот. Я пришел, и она моментально это схватила в проект, пригласила меня на собрание. На собрании сказала так, идешь со мной в среду, позвонила мне скоро, идешь со мной в понедельник на телевидение. Вот. И поэтому я очень рад, что я обратился именно к этому человеку, именно в этот фонд это даст действительно хороший результат. Когда вот будет такая операция, то есть симбиоз, грубо говоря, человека и людей, которые работают в практической медицине, и людей, которые могут собрать и сделать действительно проект. Не просто подойти и сказать, дайте денег, а дать действительно, как Борис Михайловна сказал, дать что-то взамен. Поэтому для медицины, я же говорю, всегда что-то нужно, всегда нужно обновление. А проблема сейчас стоит остро, потому что в основном все оборудование, оно закупается извне, и то есть цена его по сути стала в три раза дороже с увеличением курса, поэтому проблема у нас есть. Но ну, вот. ну, слава богу, я думаю, будем ее решать. Uh, расскажите, пожалуйста, как вообще у вас выникла идея вернуться самой до фонду? Um, хотелось. Вы мабуть, про да, фонду? конечно, мы я слышал про этот фонд. Uh, хотелось еще раз говорю сделать это качественно. То есть я вижу проблему, я понимаю, что нужно для ее решения, но механизм выполнения – это самое сложное. Всегда можно… Самое сложное – это исполнение, да, самое сложное – это сделать это правильно, чтобы это произошло качественно, чтобы это дало результат. Для меня самое главное был этот вот результат. Поэтому, зная Ларису Михайловну, Херсон – город все-таки маленький, вот, и как бы получилось так, что нас свели, и я этому очень рад. Це так зустрічі дійсно не бувають випадковими. Що ж, я нагадую, що працюємо ми у прямому ефірі. Тож, будь ласка, телефонуйте і приєднуйтесь до нашої розмови, ставте свої питання або ж виказуйте свої побажання. Лариса Михайлівна. Ви той день пам'ятаєте, коли до вас Олексій звернувся? Як одразу ви відреагували? Чи одразу ось цей план? Ви побачили, як це можна втілити? Чи якийсь час потрібен був на роздуми? Вы знаете, в общем-то, мы с Алексеем первый раз встретились, наверное, месяца 8 назад, когда вместе с инициаторами помощи деткам новорожденным, и я не знаю, я, может, прослушала, Алексей и не сказал, но это не только помощь детям недоношенным, в принципе эти аппараты нужны на да, и... это, это вспомогательная аппаратура то есть детки бывают недоношенные которые, ну, но в принципе нуждаются. это касается всех новорожденных да. всех всех новорожденных деток так вот тогда люди загорелись и как-то так потухли и прошло много времени мы вот сейчас когда решали с правлением потому что Решение принимаю не я. Я и мой коллектив, мои менеджеры, менеджеры фонда могут инициировать идеи, аккумулировать то, что происходит в городе, потому что мы, в принципе, реагируем на то, что фонд реагирует на то, что происходит в городе. Мы читаем прессу, мы смотрим телевидение, мы, в конце концов, очень много общаемся с херсонцами. И всегда тема вырисовывается. Не надуманно, она вырисуется из тех необходимостей, которые, да, которые есть в городе. Вот, поэтому как-то вспомнилось, что да, сегодня у нас на бирже благотворительности нет проекта, и мы целое лето не выставляли туда проект. И эм, очень много знакомых сегодня рожают или вынашивают ребеночка. Наш фонд никогда еще не занимался проектами, связанными с новорожденными детками. Мы стараемся помогать разным группам херсонского населения. Мы не оказываем персональной помощи, но мы помогаем разным группам населения. Это больные старики в хосписе, это детки сироты, это интернатные учреждения, ну и так далее. Воины-то, семьи воинов погибших это большие группы, которые нуждаются в поддержке. Поэтому вот а, мы решили вернуться к этой теме. И она своевременна, она нужна. Я думаю, что она найдет отклик в сердцах людей. Мы все вынашивали женщины когда-то маленького или будем вынашивать. Нам хочется, чтобы ребенок был здоровым, чтобы даже если что-то у нас случилось и мы не смогли его доносить, чтобы доктора оказали ту помощь, на которую мы ожидаем. Я думаю, что это очень теплая тема. Я надеюсь на то, что херсонцы отзовутся и придут поучаствовать в этом благотворительном вечере. А знаете, мы все-таки на бирже благотворительности поставим проект, потому что по самым сегодня минимальным расчетам, мы не можем сказать сегодня точную сумму, потому что идет тендер, мы ищем наиболее выгодные предложения по этим аппаратам. Но ну, это примерно 100 тысяч гривен, которые мы намереваемся собрать. На бирже благотворительности такой суммы мы не соберем. Люди поучаствуют те, кто не сможет прийти на, на благотворительный джаз-вечер. Но, в общем-то, такие вечера и такие вот благотворительные балы, они дают возможность за один вечер собрать как минимум 50% необходимой суммы. На что мы и рассчитываем. Так, мама, телефонный звоночек, послушаем да? и продолжим разговор. Доброго ранку. Доброе утро. У меня к вам необычная, наверное, просьба, но все равно вы же защищаете. Вот такая проблема. Буквально одна минутка. Э -э у нас э -э обсуждение... сбор денег, а на юридическую защиту, ну просто такая просьба. Мне бы хотелось, чтобы ваш фонд проверил э, вот, оценочные позиции нашего, нашей, нашей, нашей конторы. потому что так берут деньги людей просто ни за что. Вот на те два гвоздика, которые висели, мы повесили новый отобительный бригад. Дякуємо за ваш дзвіночок. Ну, я думаю, що перш за все вам все ж таки варто звернутися до керівника тієї установи, з якої вам написали таку суму. Я думаю, що ну, це буде правильно. Щодо того питання, щодо правової допомоги, дуже слушне питання поставила телеглядачка, тому що на жаль, дуже часто ми стикаємося з несправедливістю у житті, особливо коли йдемо до якихось певних структур. На жаль, так є. Я дуже розумію телеглядачку, чи не ем, звер... чи не Рубили вы какие-то такие правовые допомоги? или не было такой думки? Я хочу ответить зрителям зрительницы, и вам в том числе. Знаете, тогда будет все нормально в нашей жизни, когда каждый будет заниматься своим делом. Не может пекарь шить сапоги, а сапожник печь пирожные. Так вот. Я веду к тому, что фонд является благотворительной организацией, организацией, которая помогает разрешать социальные вопросы в Херсоне. И брать на себя ответственность юриста, во-первых, нет таких средств. Знаете, как, спорта, знаете да. когда вспоминают о благотворительных фондах? Когда в семье случается или у друзей несчастье, тогда быстренько вспоминают, о, есть благотворительный фонд. Но фонд это, это не пещера Сим-Сим, куда можно нырять, вынимая, и она будет сама пополняться. А просто нужно вспомнить, а давно ли я пополнял копилку фонда, для того, чтобы фонд мог отреагировать на мои проблемы. Но есть, то есть мы не будем этим заниматься, это однозначно, мы занимаемся своим делом. У нас три менеджера, и то, что мы делаем Дорость практически да, в Херсоне, то для нас этой деятельности много она занимает практически весь рабочий день. Но есть другие общественные организации, есть фонд милосердия и здоровья, у которых есть юрист, есть комитет избирателей Украины с юристом, есть, то есть нужно даже в интернете поискать юридическая помощь в Херсоне, бесплатная да, юридическая что, помощь, и вы найдете ответ на свой вопрос. І ту організацію, куди ви можете звернутися. Я вам желаю розрішення проблеми. Так, головне звернутися саме до юриста, саме до спеціаліста, який спеціаліст, допоможе вже конечно. вирішити це питання. Ну і впродовж нашої теми відбудеться концерт, коли він відбудеться, чи є вже запланована дата? Так. Да. дата є 14 декабря. Тобто зовсім скоро. Да, Рівно да, нас... через місяць. Рівно через місяць, 14 декабря буде все відбуватися в Дабл клубі. это клуб на острове, начнется в 19 часов. Вот буквально в течение следующей недели херсонцы увидят билборды, которые будут напоминать об этом, афиши на столбах нашего, на рекламных столбах нашего города. Будет реклама в социальных сетях, в электронных. Я спасибо вам за поддержку. И я думаю, что и вы покрутите ролик. Мы вас будем просить об этом, чтобы как можно больше людей пришло. Билеты начнут продаваться тоже где-то не через 10. Вы понимаете, что это полиграфические услуги, это разработка макета. То есть на это нужно время. Но... Ми все успіємо. Я в цьому впевнена. Ось бачимо ще з позаминулого року зафільмовані кадри. Думаю, що у цьому році також буде дуже цікаво. Цим... Ну, народ сказав, що це була круто. Думаю, що круто буде і у цьому році. чи да. дійсно зараз жінки стикаються з такими проблемами, коли виникають передчасні пологи. Да, звісно. Так, звісно. Такий ритм життя дуже не може. Це ми говоримо о тому, що. 5-10% родов происходят до назначенного срока, гораздо раньше до назначенного срока. То есть, если мы говорим, что в Херсонской области около 10 тысяч родов в среднем в год, то примерно от 500 до 1000 родов происходит преждевременных. То есть преждевременные роды до 37 недель беременности. Да? А недоношенными детки считаются до, рожденные до 2,5 кг. Но, как сказала Риса Михайловна, очень правильно, не только недоношенные дети нуждаются в дополнительном оборудовании, в дополнительном контроле за ними, также и обычные детки тоже. То есть начиная а, нарушение дыхания и все остальное. То есть как бы проблема очень актуальна и не только для нашей больницы. Просто я работаю в областной больнице, и я ее вижу. І я обратився к професіоналів, які будуть займатися цим вопросом. Так, але ж тут я думаю, слід зауважити, що все ж таки до обласної клінічної лікарні, мабуть, часто звертаються ну зрозуміло з районів, але ще й ті люди, у яких, наприклад, які, які, якісь ускладнення можуть виникнути, да, так? тобто буде. важкі пологи. Все правильно, звісно, Учитывая, що ми являємося. Э, стационаром третьего уровня оказания медицинской помощи выше нас является а что это значит? Институт. Ага. Ну, То есть оказание медицинской помощи разделяется на четыре уровня в нашем понимании и выше нас только киевский институт который оказывает, забирает вообще самых тяжелых то есть женщины самые тяжелые которые э, имеют осложнения во время беременности имеют какие-то пороки развития как и у плода то есть самые тяжелые женщины самые тяжелые дети э, народы такие женщины приезжают к нам в областной роддом то есть если уже совсем все тяжело эти уже женщины отправляются на кивну то есть вся патология

Ну, до нового урока вряд ли, потому что 14 декабря это будет а только патент, вечер, патент, а потом да, еще да. поиски наиболее выгодных, потому что цены же меняются. Мы на сегодня найдем, чтобы определить сумму, потому что ну, в фонде никогда с потолка цифры не берутся. То есть мы получим счета от поставщиков, мы их выставим в интернете, чтобы люди видели, что мы собираем именно ту сумму, которая сегодня нужна. Но после 14 могут измениться цены, а может быть мы найдем дешевле да. э, оборудование. И э, я думаю, что мы в январе э, к Рождеству... Так. Поэтому, Я думаю, потому, что, -то что -то... захочет подарить оборудование еще. Придет а... на джаз-вечер и, и принесет нам еще оборудование. Ну, это было бы великолепно, потому что, да, на самом деле, участие в благотворительном вечере на пару, будет благотворительный билет, оценивается в 1000 гривен на пару. И это, поверьте, не такие большие деньги, это 500 гривен на человека. Для тех, кто ходит в юбилейный на концерты дорогостоящих актеров, то это стоит примерно примерно ну, так, так же, само, да, так, так, так же, но там отсидел концерт и ушел, а здесь ты можешь еще потанцевать, пообщаться с друзьями, знаете, ценно. У нас ведь в городе нет ни одного места или нет таких мероприятий, когда бы люди разных профессий, врачи, банкиры, учителя, там работники культуры встречались на одной площадке. Такую площадку предоставляет только фонд, тогда, когда они могут не корпоративно собраться, там юристы, там врачи, там учителя, а собраться вместе. Пообщаться, потанцевать, посмеяться. Все так, все же, я вам дякую, вашим породилям бажаю очень легких пологов, чтобы все было хорошо. Лариса Мхайльна, вам бажаю, бо все вдалося і знаю, що все вдасться. Вісаміні так. Я вам дякую, що сьогодні ви завітали до нашої дякую студії. Вам. Нагадую дякую. нашим телеглядачам, що гостями нашої студії були Лариса Польська, голова фонду громади Херсона захист та Олексій Герман, лікар акушер гінеколог Херсонської обласної клінічної лікарні. У нас ще не все. Далі дивимося ранкові новини і повертаємось до студії. Буде цікаво.